Я начала кашлять, задыхаться, и у меня очень сильно жгло слизистую носа, и потекли слезы градом. Острые симптомы прошли лишь через пару часов, говорит Маргарита. Около 8 утра в субботу девушка ехала на занятия в университет в автобусе 7-го маршрута. На остановке «Центральная» в салон, полный людей, зашел юноша. Встал на свободное место рядом с дверью. И, по всей видимости, очень неудачно. Водитель, утверждает девушка, сообщил об этом парню, использовав нецензурную лексику. Слышу: «Блюдок, отойди, ты мешаешь, закрываешь мне зеркало заднего вида». Парень тоже остро отреагировал и ударил водителя по голове кулаком. И выбежал из автобуса. Водитель побежал вслед за ним, повалил его, и они начали драться. Драчунов удалось разнять очевидцам. Водитель успокоился и стал заходить обратно в автобус. Но юноша исходом остался неудовлетворен. Парень вслед ему в спину прызнул баллончик, и он разлетелся на весь салон, этот газ. Многие пассажиры поспешили покинуть салон. Маргарита с трудом смогла добраться до дома. Она считает, что неправы были оба участника конфликта. Мнение водителя того самого автобуса нам выслушать не удалось. Сегодня он не работает, но его версию рассказали коллеги. Здесь стоял молодой человек, а водитель говорит: ну мешаешь зеркало, а он стоял дальше. Но он его так подвинул, а он ему по кепке. Вышел и обратно забежал и брызнул по салону и на водителя. В полиции нам сообщили, что заявления от граждан по поводу инцидентов в маршрутке не поступали, но в случае обращения будет проведена проверка и вынесено процессуальное решение. Разобраться в произошедшем пообещали и в исполкоме. Татьяна Каранаева, Василий Киселев. Специально для программы «Город».